Таинственный гор, три сына там покидали свой дом. Один был горд, другой упрям, а третий был сердцем смирен. Слова отца были грусти полны, любви моей выросли, как цветы. Что ждет вас там, чужих краях, да хранит вас молитва моя. И звучало в ответ эхо горных вершин. Сохраните богатство души и любви нескончаемый свет. Прошли года, затерялись вдали, краю средь гор и цветущих долин. Встречал отец своих детей после долгих разлук и скорбей. И первый сын возвратился домой. Гордись, отец, я великий герой. Вся власть моя и в этом суть. На крови я построил свой путь. Корой принес золотые дары. Смотри, отец, я могу все миры купить, продать и слезы всех превратить в серебро и успех. И звучало в ответ эхо горных вершин. Разменяли богатство души ради славы и блеска монет. Слава, а третий сын на коленях стоял. Прости, отец, я великим не стал. Смиренным был врагом. Димыч, у вас еще там осталась картошка. Я видел. Она не напеклась еще. Сейчас напечется и для них. Твоя и добра, и чиста. И пусть богат признатен не стал. Но ты хранил любовь твою, я тебе свой престол отдаю. Но ты хранил любовь твою, я тебе свой престол отдаю. И звучало в ответ эхо горных вершин. Кроток сердцем и духом смирен, верный сын унаследовал трон. Так, кстати, теперь кузнечик. 32-й давай. Я не ел никого. Наш популярный столовый. А где? Библия, псалом 132. Вот она ела кузнечик. У меня тоже она. Да. Варишки? Она с Я с Анфисой сижу, несу сегодня. Редкое событие. И поехали. Псалом 132. Пророка псалмопевца Давида. Дядя Володя,
Как картошечка. Готовится, Саша, готовится. Как хорошо и как приятно жить братьям вместе. Закат-то снял. Драгоценные вина голове. Стекающий на бороду. Бороду Аронову. Стекающий на края. Одежды его. Как роса ермонская, сходящая на горы Сионские. Ибо там заповедал Господь благословение и жизнь навеки. Аминь. Как хорошо и как приятно жить братьям вместе. Драгоценные на голове, стекающие на бороду, бороду Аронову, стекающие на края одежды его. Как роса ермонская, сходящая на горы Сионские. Ибо там заповедал Господь благословение и жизнь на веки. Аминь. Аллилуйя. По благочительной просьбе наших зрителей, повторяя песню «Аллилуйя». Это проект «Голос. Костер. Потеряевка». Так, ну-ка, от костра отошли. Отошли от костра. Монах в Хоти отдыхает, да? Можно вместе нам сесть. Куда там монах в Хоти, он нас не догонит. Что-то близко. Даже нам недостойно ремень обуви нашей. Только не пока. Все, поехали, давай. Ой, спасибо. Тихо, разговоры, Василиса. Свет ведь за самый лучший в жизни ты, за каждый новый вздох твой, аллилуйя.
Господь забыть, простить, любить и жить добром, и просто быть свободой этой жизни. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Кирилл, песня началась. Прощение, свобода от тяжких оков, лишь не для
души возрождение, лишнее очищение грехов. Прошу тебя, благодарю, хорошо, за меня свою кровь. Я пред тобою спою, тому, кто дарит мне любовь. Вот первый век можно в костёр? Вон те. Сияющий свет воскресенья, огромного Иисуса дверь. Сегодня весь день до спасения, вот любой несчастный поверь. Земная жизнь продолжается, но все же подходит к концу. Кончается, приди же скорей ко Христу. Прощу тебя, благодарю, давай, что дал за меня свою Сейчас застанут. А я никто не знаю, кроме Елены Анатольевны. Я знаю. А почему все знают? Две картошки нельзя. Все знают, кто братик, кто сестры. Я с хвалою, с хвалою чудеса твои вели, и любовь твоя сильна. Прихожу к тебе я, прихожу к тебе я, с хвалою. Анфиса, Ксюша. Yeah.
Что, на все припасы? Нестор, Нестор, ведро поставь по-другому, а то он упадет у тебя сейчас. Что? Она не Нестор, посмотри! Сейчас завтра утром доедать будем. Курица гриль. Давай, куда, куда? Вкусно? Ермак, очень. Ермак, Молодец, Степа. Тарас, не лазь там. Ребята, Ерема, все прекратили. Песню начали. А Петр Николаевич, это Володя, это не Ерема, это маленькая Ксюша к нему не пишет. Перебивает. Ксюша. Был бы дым в ту сторону, там хоть разогнал их немножко. Yeah.
А значит, не зря мы начали день. Добрый час, друзья, добрый час. Наши дни не зря. Это не надо. Что? Потом, когда картошки наедитесь. Огонь любви он всем принял. Гори огонь, всегда гори. Поменяй собой холодные сердца. Прекрасная зари, которым радость без конца. Вот мне пусто, вот во льве, согрей его. Я ободри, скажи, что не покинет его вечный Бог. Засветит солнце впереди, гори огонь, всегда гори. Воспламеняй собой холодные сердца, и новый мир прекрасный озари, которым радость без конца. Молитва просила виден результат, и на карте появился наш поселок. Те, кто хочет поселиться, обещали досуга, и не пить, не материться, не курить, не курить. А если что-то такое, нас не судите строго, по деревка для нас леса дорога. Здесь мы временно живем, странники, пришельцы, призывает вечность Бог. Победитель смерти, низко-низко поклонимся наставникам отцам. Заповедано трудиться во славу Божью нам. Заповедано трудиться во славу Божью нам.
Давайте дальше сейчас мы своим. Да, спускаюсь. Тихо, тихо. Он воскрес, воистину воскрес, и легче дышится. Воскрес, нам говорит ребенка взгляд. Воистину нам в пене птичьем слышится. Воистину воскрес, цветы твердят. Сегодня праздник ближнему и дальнему. Услышится под судами небес. Христос воскрес! Воистину воскрес! Воистину воскрес! Сейчас песню про воскрес! Я пока не воистину на пене птичьим слышится. Воистину воскрес! Цветы твердят. Стопа. Мы торжествуем, мы поем сейчас. Христос воскрес, вместе с нами радуйтесь. Воистину воскрес Он и для вас. Воистину воскрес, и легче дышится. Воскрес, нам говорит ребенка взгляд. Воистину воскрес, и легче дышится. Воскрес, нам говорит просим взгляд. Воистину нам в пене птичьем слышится. Воистину воскрес, цветы твердят. Христос воскресе! Воистину воскрес! Я нашла только вот это вот. А можно как-то? Да, а почему? Раньше-то пошли, еще один вариант. Да я вижу. Мой друг мне разрешил послать на нем. Не жжется? Нет. Нет. Так, разговоры все прекратили. Разговоры прекратили. Может, где-то вдали мы не однажды вспомним, как звезда всю ночь напролет светит нежным взглядом. Лишь о том, что все пройдет, вспоминать не надо. Лишь о том, что все пройдет.
кто ее знает? Ну ты. Да ты не поджаришь. Какое счастье с Богом. Такое счастье, это праздник. Что такое счастье, это слово. Что такое счастье, это радость. Дядь, Володя. Она не сорвалась.